Если, гуляя ночью по деревне, вы услышали звук детского плача и скрипящий звук, значит, за вами начала охота сущность под номером 15. Скрип. Действуйте согласно данной инструкции, может, вам удастся выжить. Шаг 1. После того, как вы услышали скрип, немедленно разворачивайтесь и бегите в обратную от звука сторону. Ваша задача, чтобы выжить, отдалиться настолько, чтобы звук скрипа не был слышен. Шаг 2. Как только сущность поймет, что вы не повелись на уловку, оно начнет идти к вам само. Шаг 3. Если вы обернулись и увидели, что трава колышется, значит, аномалия идет к вам. В этом случае бегите к себе домой и забаррикадируйте дверь. Скрипы не могут заходить в дома без приглашения. Шаг 4. Если скрипящий звук исчез, не теряйте бдительность. Скрип умеет хорошо прятаться. Подождите еще 4 часа перед выходом из дома. За это время скрип потеряет к вам интерес и уйдет сам. На этом инструкция закончена. Скоро начнется практика. Желаю удачи.